Друзья, здравствуйте! Сегодня предлагаю обсудить следующую тему. Ко мне обратился молодой мужчина, молодой как, лет 35, с вопросом. Он уже третий год дружит с молодой женщиной, девушкой, скажем. Вот. У них хорошие отношения, длительные. И девушка намекает, что пора бы вообще в ЗАГС сходить. И он теоретически не против. Но тут есть определенная сложность. Он несколько раз ночевал с ней дома, выезжали в отпуск, они проводили вместе. И выяснилось, что ночью она храпит. Причем храпит на боку, храпит на спине, на животе, наверное, даже. Вот, достаточно сильно храпит. И он говорит, что я не могу спать. Я ее там толкаю, она повернется, да, там, на минуту-две замолчит, потом опять начинает храпеть. Еще раз толкну, она опять храпит, еще раз толкну. Ну, где-то часов до 4 до 5 он борется с ней, потом в изнеможении засыпает, утром просыпается, раздраженный, конечно, не выспавшийся. И для него каждая ночь с ней, она для него уже такой источник стресса. Он боится просто этого, потому что понимает, что к утру станет совершенно никакой. При этом все остальное отлично. У них взаимопонимание, она ему нравится как женщина, у них хороший секс, вот, у них есть общие интересы, то есть всем устраивает, но единственное, он боится с ней спать по ночам. И он бы на ней женился с удовольствием, но он понимает, что потом каждую ночь после этого он должен будет проводить с ней. Сейчас она живет в своей квартире, он живет в своей, они пересекаются, потом он уезжает, она не очень понимает, почему, но вот он, собственно, объяснил, почему. Он пробовал с ней разговаривать на эту тему, но она не придает значения. Ну, храплю, ты меня толкни, я там лягу на другой бок, и все. И вот проблема, он говорит, Александр говорит, что делать, как вот сделать, какое решение принять. Я прошу помощи у вас, потому что я не знаю, что сделать, потому что девушка не относится к этому вопросу серьезно, невзирая на то, что он ей несколько раз об этом говорил. А для него это серьезный стресс, потому что он не представляет себе, как жить, потому что квартира у него однокомнатная, значит, сразу нужно двухкомнатную, спать в разных комнатах. Ну, как бы это уже не семья получается, или какая-то странная семья. Потом, если дети пойдут, там, где он будет спать с детьми, что ли, ему нужно следующую комнату. То есть сразу возникает куча сложностей, но получается какая-то странная семья, и потом он говорит, я не уверен, что я смогу заснуть, даже когда она будет спать в соседней комнате, потому что она достаточно громко храпит. Ну, как мужики храпят. Вот. При этом женственная, красивая, обаятельная, сексуальная, все замечательно. И вот возникает вопрос, что делать, строить или не строить семью, вот, и как жить в этой семье. Я тут спросил у знакомых, значит, как эти вопросы решаются. Ну, я знаю, что решается неплохо. У меня есть приятель, я с ним езжу на рыбалку, он храпит ну, просто со страшной силой, вот, с руладами, там, с перепадами, то затихнет, то опять, сказать, завьется. Храпит он на спине, на боку, на животе, где угодно, он такой полный, вот, рыхловатый и, собственно, храпит сильно. Ну, храп что такое? Это, насколько я знаю, это провисание какой-то ткани в гортани. И когда воздух ходит туда-сюда, она туда-сюда колеблется и, соответственно, создает звук храпа. Так вот, мой приятель, я с ним езжу на рыбалку, вот этот храпун. И первые две, скажем, на 3 ночи приезжаем, первые 2 ночи выпил грамм 150 водочки и заснул. Можно заснуть, да, не слышать его. А 3-ю ночь, когда на следующий день возвращаться, пить уже нельзя, и я вот трезвый, я не могу спать совершенно. А мы спим в одном прицепе, скажем так, у него прицеп к машине, в котором там 3 кровати, 3 человека спят. Вот. И он очень сильно храпит, и я никогда не высыпаюсь. Утром просыпаюсь раздраженно, я понимаю, как это тяжело. И он интересную историю рассказал. Он ездил там с другими мужчинами на рыбалку, и один из этих мужчин не мог спать. Он утром встал, высказывал претензию, говорит, ну а что я могу делать? Ты меня толкни. Ну я знаю, что толкать бесполезно, он через минуту снова храпит. Вот, этот, значит, мужчина, он сам рассказывает, он, говорит, 1 ночь не спал, мучился, 2-ю ночь не спал, мучился, а 3-ю ночь выпил и, говорит, упал и заснул. И начал храпеть, как бегемот. И я, говорит, уже, вот, мой приятель, уже, говорит, не мог заснуть и лежал всю ночь, ворочался на бок, пытался его толкать. И, говорит, я понял, как люди мучаются со мной, как же им тяжело, потому что я сам впервые это ощутил. Но ничего делать он не собирается. Вот, и предлагаю окружающим, ну, не знаю, как с ним живет жена, ну, они там периодически живут на разных квартирах. Видимо, она отсыпается, когда его нет дома. Так вот, как помочь этому молодому человеку? Какие рекомендации? Значит, вот что люди сказали. В армии кладут портянку на лицо тому, кто храпит сильно, такую вонючую. Сейчас, правда, уже собирается отменить портянки, но вот, видимо, для этих целей припасают. Ну,
этот прием неприемлем в семейной жизни, потому что портянки нет, потом любимой женщине класть портянку на лицо, тоже дело такое не очень правильное, наверное. Ну, что еще сказали? Пусть муж пьет феназепам на ночь, ну, то есть вот это снотворное. Ну, начинать семейную жизнь с того, что ты будешь по 2 таблетки феназепама на ночь и вырубаться, ну, через 2 года посадишь почки, заболеешь, и все, то есть тоже не дело. Еще дали рекомендацию, если человек спит и храпит, то можно ударить его полотенцем, он проснется, ну, после этого он будет заикаться и писаться, но зато храпеть, наверное, перестанет. Тоже, наверное, прием, может, и работает, но вряд ли можно рекомендовать для молодоженов. А что еще? Я не знаю, честно говоря, друзья. Поэтому я прошу вашей помощи. Значит, давайте поможем вместе молодому человеку. Ну и в целом определить нужно. Вот девушка, которая хочет выйти замуж, может ли она позволить себе храпеть? Она, может, об этом не задумывается. Мужчины не говорят обычно. Когда у человека не пахнет, плохо пахнет изо рта, когда у него потные рубашки, там носки воняют. Обычно люди деликатно об этом умалчивают, но стараются сторониться. И я думаю, храп из этой же истории. Если женщина храпит, то мужчина, который с ней поспал 1 ночь, потом вспоминает об этом с содроганием 2-ю ночь, а потом он просто исчезнет из жизни. Женщина не понимает, что я такая красивая, умная, сексуально обаятельная, а его нет. Я думаю, что вот нужно принять какое-то решение. Вот мне в жизни везло, те женщины, с которыми я встречался, они все не храпели. Или храпели чуть-чуть, но толкнешь, они на бочок поворачивают. Я тоже храплю на спине, но меня можно пхнуть. И потом я сам от своего храпа просыпаюсь. Я долго не храплю, так что если выпил немножко, разве что. А так я сам просыпаюсь, поэтому сплю всегда на боку я не храплю. Вот. И что делать, если женщина храпит? Допустимо ли вообще молодой красивой женщине? Понятно, что если мать 2 детей, вот, то она уже как бы вот эту часть жизни, она как бы махнула рукой, пусть терпит, куда денется, отец детей не уйдет из-за того, что я храплю. А если на стадии только жениховства, на стадии построения семьи, и если мужчина пугается этого храпа, вот, то как быть, что делать? Прошу совета. Дайте, пожалуйста, давайте вместе выработаем ответ этому молодому человеку. Ну и, может быть, эта рекомендация будет важна для других женщин, что же делать в этом случае. Таблетки, я думаю, никакие не принимаются. Какие-нибудь резинку надевать на голову, чтобы челюсть подтягивать, тоже, наверное, не очень хороший вариант, непонятно, кому подтягивать. А жить-то хочется, любовь-то есть, отношения-то есть, а хочется вместе. Что делать? Жду ваших подсказок.